Або знешкодити е, причини її. А причини корупції політичні корупції. Політична корупція це політичні партії, які е, є генератором цієї корупції. Тобто система формування органів державної і іншої влади це корумпована система. политических, финансово-олиархических планов. Для того, чтобы коррупции не было, нужно всю систему заменить на систему территориальных громад. Мы встречались с Саакашвили, когда он приезжал в организацию. Саакашвили сказал о том, что именно с Харькова начнется практическая работа антикоррупционного фонда. Вот меня больше всего интересует практическая сторона вопроса. теорія, розговори, бла-бла-бла, мене вже інтересує менше всіх. У другому такті ми починаємо нашу роботу з того, що всі уважно слухають родителя того села, до якого ви прийшли. Нет. Только Харьков Мы не можем выходить в Есть Предложение э, Принимать или, по крайней мере, нас... обращать внимание, чтобы, я говорю про высшее образование, чтобы преподаватели имели опыт про высшее образование, чтобы преподаватели имели ну, житейский опыт, чтобы у них было несколько лет работы вне системы вуза. Потому что на текущий момент так. Учатся, потом учатся, потом заканчивают аспирантуру, потом опять они в, в, в ВУЗе. Давайте подрезюмируем, что То есть я предлагаю опыт преподавателей. Опыт преподавателей вне системы образования. Регионалы рееструются. Лесик Андрей. Не, не, паспорт покажи, пожалуйста удостоверение устроит. Да, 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 покажи, пожалуйста. Посмотреть, какие настроения, что будут рассказывать люди. Дадут слово, выскажем свою позицию, что мы думаем по этому поводу. Пане Сергей, доброго дня. Скажите, пожалуйста, что для вас будет критерием успешности или неуспешности этого а, ну вы знаете, взагалі це гарне запитання, але воно якби вимагає від мене конкретної відповіді. Хоча це Не та ситуація, де можна дати конкретну відповідь, тому що результатом може бути все, що завгодно, і там усунення корумпованого уряду від влади, і поширення антикорупційних настроїв в суспільстві, і там, припинення якоїсь корупційної схеми конкретно в цьому регіоні. Головна мета взагалі всіх формів є вироблення токсичного середовища для корупціонерів, щоб корупціонерам не хотілось бути корупціонерами, тому що суспільний тиск змусить їх. Або ведь молодости, або они будут покарані під мере суспином. Я думаю, оце головное. Мне кажется, что есть вещи, которые невозможно оценивать в таком параметре. Сам факт, что люди собрались, сам факт, что они отозвались, что идея, которую озвучивают те люди, которые есть на сцене, и которая высказана в СМИ, и лидерами движения, и спикерами, она действительно вызывает отзыв у людей, означает, что мы думаем одинаково. Поверьте мне, что многие политики мечтали бы думать так, как думают люди. То, что мы совпадаем в наших стремлениях и в нашем понимании проблемы, это уже большая победа. Дальнейший, я думаю, что успех может быть не сейчас определен, а после. Смогут ли то, что мы здесь сегодня услышим, вылиться в конкретные действия? Сможет ли это сформироваться в какое-то конкретное движение, в конкретные шаги? Прошлый форум показал, что мы можем, по крайней мере, услышать ожидания людей. Мы их услышали, и сегодня будет ответ. Мы предложим пути решения ситуации, предложим дальнейшие шаги. Я думаю, что а, мы не, не, не должны спешить. Потому что очень часто спешка приводит к тому, что людей, люди, круг людей, которые принимают решение, очень сужается. Мы бы этого не хотели. Чем больше людей сейчас может сложить здоровый взгляд, адекватный со стороны, тем лучше. Это правительство нужно менять. И кому нужно их менять? Нам с вами. Никто за нас наше дело не делает. Надо действовать. Я не считаю, что Украине нужен новый Майдан. Я считаю, что два Майдана сделали хотя бы одно большое дело. Все прекрасно понимают силу народа и что волю народа ничем не остановить. Они рассчитывают на то, что они остановят нашу волю. Они просто рассчитывают на то, что мы, как обычно, разочаруемся. Мы скажем, да они все одинаковые. Да что нам вообще говорить? Да какая разница? С каждым он будет хуже. Этот путь знакомый, черт, а следующий еще будет хуже. Давайте оставлять вещи, как они есть. Наша волна пойдет ко всей Украине. Это началось, начнется сейчас с мы. мы пойдем сначала соберем для начала, чтобы показать, что мы не шутим. И мы не хотим никаких эксцессов. Мы не хотим никаких, тем более, никаких, не дай бог, дать какой-то повод нашим врагам. Но у нас есть твердая воля. Мы соберем сначала наше движение миллион подписей по всей Украине. Не то, что за отмену, за изменения правительства, за то, что поменять правила игры, не оставить полностью поменять избирательную систему, чтобы олигархи и коррупционеры опять не купили себе места через эту избирательную систему. Мы заберем за то, что все эти законы кабальные отменить назад. важно именно сейчас для, ну, в Украине. То есть прошло два года, но, к сожалению, мало что поменялось. Мы все, каждый из нас знает, что ну, почти каждый день мы сталкиваемся с какими-то коррупционными вещами. Поэтому я считаю что э, нужно собирать единомышленников, нужна команда, которая может не просто рассказывать о борьбе с коррупцией, а и э, стать людьми действия. Действовать для того, чтобы остановить ну, то, что, например, сейчас происходит в Харькове. На самом деле, как бы я пришел на форум для того, чтобы понять, что же на данный момент стратегия ну, Какая-то стратегия, которая общество для того, чтобы начать наконец-то менять что-то в нашей стране. Потому что... Ну, из того, что я вижу сейчас, например, потому, потому что происходит, изменений, к сожалению, пока нет. И я надеюсь, что, я, возможно, я даже смогу внести какую-то небольшую лепту в, как бы, в изменения нашей страны к лучшему. Я пришла этот форум.